лет назад у меня был бизнес. И я сам организовал свою жизнь. Милиция, военные, различные предприятия, заказывали мне знаки, ордена, медали, юбилейные, на, на, родные. Это было юридическое предприятие. У меня квартира в центре города, в И по неосторожности я оказался соседом друга нашего мэра Кернеса. И вот 7 лет сначала уничтожают мое предприятие. Не отмирают, а просто уничтожают, чтобы лишить меня возможности жить. Фабрикуются административные дела, уголовные дела. Кроме меня еще 40 квартир. Соседи, то, что убивают, в случае есть. Людей просто выживают, уничтожают. Понимаете? Уничтожили мой бизнес. Потом оказалось, что отобрали у меня квартиру. Мошенническая схема. Мэр города дает указание в горбы три архивной папки по моей квартире. В стенах горсовета изготавливается второй комплект документов на мою квартиру. Либо в судебное решение, аукцион, продажа квартиры и перепродажи несколько раз. Законность ли Звертался, и в нет, не отказывается. В нашем городе... А сейчас звертался в милицию, кроме новый кодекс Звертался еще раз по этому факту? а, а мили... ну, Напишите, мы не звертался. Но не по факту? На почему, пожалуйста, варьируем, мы направлены, заинтригуем. Сейчас, да, давайте я вам расскажу. Давайте, вот. Получилось такое, что мне уже четвертый или пятый владелец моей же квартиры, в которой я живу, в которой прописана на жена, предъявляет иск на население. Вот я узнаю о том, что такая схема, она имеет место быть в нашем городе. Я обращался, протестовал, мне удалось получить, я хочу, чтобы все услышали, да, когда я обращался письменно, вот у меня опыт, он несколько другой, чем у вас, да, когда я обращался письменно, у меня организовалась полтонны макулатуры за эти 7 лет. Но когда я приехал на Банковую, то есть я равно же что если один бандит преступление совершил, другой бандит, повыше, всегда может волевым решением это преступление прекратить. И, и вот этот вот бандит, он это преступление прекратил. Мне квартиру вернулась, потому что была очередь, еще уже это все организовано. Меня ограбили, у меня забрали музыкальные инструменты, то есть я трубачил. Американский мастеровой инструмент стоимостью около 5 тысяч долларов. Меня ограбили. Потом в горсовете решили провести переговоры. Пообещали, что мне все вернут. Давайте жить дружно. Дали команду, подкинули музыкальный инструмент в дел. Спустя год, не выружили мозги, спустя год я, я получаю в экспертизе трубу. Абсолютная подделка, не американский, не мастеровой, чешская подделка. Где мой инструмент? Уголовное дело есть. Червоно-Заводский район, города Харьков. На протяжении 7 лет Ленинский район, то есть там, где я проживаю, где моя квартира, поменялось 4-5 начальников райотдела, все от участкового до начальника подонки. Продажные подонки, понимаете? червонозаводский заводский район, все от обыкновенного ФПСника до начальника райотдела, да, мы служим горсовету. Я, я прихожу к начальнику УВД области, и он мне рассказывает, что он служит территориальной громаде, то есть мэру города, да? И, и подождите, территориальной он громаде говорит. было бы все доброе. Как такое может Понимаю. быть? И причем здесь-то повязан мэр города. И если, извините, с квартирой организовал именно он, здесь не нужно ничего доказывать. Да, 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 это уже А чего криминальные справы на кости? Отказываются. Ну, вот напишите, Отказываются. Отказываются. Понимаете? Напишите заяву. Вот тут напишите заяву, чтобы порушила криминальное -а -а. справа раз повернула. А, Иночка, ты Все? хотела что-то сказать? Да. Если вы хотите, Давайте, вот, давайте я, давайте. я, я, я показывал людям, да?